А чув, що в нашому городі з'явився маньяк. Он затаскивает телочек в кусти і мацає їх там. Мам, це не я. Чисто. Я знаю, просто я очень волнуюсь, сыночка, за тебя. Если ты встретишь в городе маньяка, перебігай сразу на другую сторону улицы. Ма, ну, ж не телочка. Просто ти дуже красивий мальчик, не треба ризикувати. Іди. І що, ви всі вже? А ви знаєте, що у нас в парку з'явився маньяк, який ходить і мацайтю. Ой, мы вчера весь вечер по тому парку блукали, и ничего. мы же на выходной, чи... мы же с что-то не так. А мы завтра у пять пойдем. Да, потому что последнее, что в человеке умирает, это надежда. Вы вообще уже? Привет! Можно с тобой познакомиться? Меня звать Виталик, а тебе как? Аня, мы ну Яночка. Угадал, Яночка. На Яночке очень холодно в парке. Давай тогда разведем костер. А может, куда-нибудь сходим? Куда? Тут рядом есть Болин. Не, Болин – это дорого. Давай лучше костер разведем. Ты, Виталик, просто жмот. Я не жмот. Я просто не хочу, щоб мене любили за мої гроші. Здравствуйте. Що таке? Сьогодні у нас проходить спеціальна акція. Яка акція? Я просто зайшов погрітися і потім знову йду в парк ціпляти тюлочі. При посіщенні боулінгу ми предоставляємо вам можливість посітити безплатно караоке-бар. А є у вас така акція, що Если я бесплатно посещаю боулинг, то потом бесплатно посещаю стриптиз-клуб. Нет, такой акции нет. Тогда мне это неинтересно. А у вас боулинги тюлочки есть? Обычно посетители их приводят с собой. Ладно. Пиду у боулинг. Вдруг кто-то пришел с телочкой и забыл там. 49 девятый размер? Мало, ты что, <реш> Здрасте. Здрасте. Возьмите, пожалуйста, одноразовые носки. Типа бесплатно? Ну, конечно. Класс, тогда я до вас буду приходить каждый день. Не понял, вы меня что, на пасеку отправляете? Э, извините, но у нас нужно в смены обуви. А чем вам мне нравятся мои валенки? Они красивые, и я у них в них себя увереннее и чувствую. Но у нас такие правила. А будьте, пожалуйста, сменную обувь. Ладно, тогда дайте мне все одни носки. Потому что после моих валенок второй раз носки уже не годные. Богдан, ты что ходила до пластического хирурга? Что не видно. Вот требо ей именно за собой следить, хоть и надо. это что такие суперские силиконовые импланты? Вообще нет, это просто клиника подпольная, и вот они вставляют там шары для боулинга. И что никаких побочных эффектов вообще нет. А ты знаешь что? Вот постоянно тянет в боулинг. Я так понимаю, что тут номер шара Соответствует размеру груди тёлочки Возьму самый большой Бо я это люблю Сейчас, только вот Бу -бу, О, я просто хочу вам помочь я ж бачу что вы плохо играете играй на своей дорожке давайте ведем именно играющих уа давайте а, сколько у вас человек а, а я сам но в волинг башне» играют несколько человек. Найдите себе партнера или партнершу. Да я уже 10 лет без партнерши. я хоть справляюсь сам. Хотя уже надоел. Такого у нас еще не было. Ну ладно, пишите. Виталька. Наташа. И Олег. Ну, проходите. О, точняк! Какой же ты молодец, Виталик! <звы> Наташа, давай теперь ты бросай! <звы> Ого, Виталик! <звы> молодец, Наташа, да! Боже мой, Виталик, ты такой молодец, что ты меня пригласил с собой в боулинг. Мне так хорошо с тобой. Только зря мы взяли в этого Олега с собой. Он же нам реально мешает. Да просто навязаться. Ну, да, сейчас ресницы его. Чушь. А можно убрать Олега? Потому что мы тут с Наташей играем, а он нам всю тему портит. Вообще не проблема. Я хотел спитать, а сколько вы платите мужикам? Каким мужикам? Ну, э, тем, что э, из подвала постоянно шары подают. А, никто никому не платит. Это автономная система, она сама подает шары. Да ладно? Да. Вот это бы мне такое мусорное ведро. Чтобы я выкинул с пятого этажа, а оно потом саму верталось. А, э, все, можете играть. Спасибо. Там тюлочка сзади. Что у вас есть самые дешевые в баре? Жареная картошка. Фу. Значит, сейчас берешь жареную картошку и принеси этой тюлочке. Скажи, что от меня. вам картошка от того молодого человека. Ой, спасибо большое. Что ты делаешь? Что ты творишь? Я же сказал принести самой красивой. А ты что сделал? Чего? Чего иди сюда, есть ты картошку. Ладно, лопай. Так, стой, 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 стой. Ну кто так играет? Ты что, вообще не вместе еще? А как? Да? Ну, треба ж нагибаться хорошо, чтобы тогда только можно что-то сбить. Давай, все, нищи. Все. Еще давай. Вот так уже нормально. Молодец. А ты профессионал в боулинге? Понятное дело. А еще и в приветинге, в знакоминге и в зверь в постелинге. Кстати, на чемпионат мира по зверь в постелингу в Германии я за них второе место. Проиграв только слепому бабнику из Грузии. Извините, мы там устроили чемпионат, заказали две дорожки, и нам не хватает одного человека. Не хотели бы к нам присоединиться? Да, было бы здорово. Не, не, не. Нам неинтересно играть с теми, кто гораздо слабее нас. Ясно? Так, все, давайте, давайте, давайте. Кстати, знаешь, что самое интересное в боулинге? Фанатки. Да, такая иногда выдумывает, чтобы попасть до меня в постель. Но этого не может быть. Да, конечно. Вот э, я тебе расскажу случай. На чемпионате они подговорили администратора и попали до меня в номер. А я возвращаюсь с соревнования, вы они уже в постели голые лежат. Ну, ты воспользовался случаем? Нет, я их всех выгнал. Поэтому, если вдруг ты захочешь со мной... то скажи лучше про это прямо и честно. Да нет, спасибо. Как-то... Желания не возникало. Да? Хорошо. Посмотрим, что ты скажешь после этого. Боже, моя Виталичка, что с тобой? Боже, ты не буду. Виталика, как ты, Скажите, мы на пальцы в шаре застряли? Боже ничего... не давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Так, не ты, ты трогай, ты. Мне еще жениться и детей рубить. Сторой, yes. не вставай. вставай. Мы тебе поможем, Вставай. Есть, страй! Слухай! Слухай! Все, награвся. Давайте к не впали. И извините, но шар нужно оставить. Что? Я бы с радостью, но вин застрял. Как это он мог застрять? А. Ой, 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 простите, пожалуйста, я больше не буду просто сколько. Я здесь работаю, это первый раз такое. В это ржать. Слушайте, ну что мне не рубить? Может, давайте я со всей дурью приналкну дубину? <свят> Нет, пожалуйста, это очень дорого, не надо. считайте, это наш вам подарок. О, прикольно, спасибо. Только э, дайте мне не пакет, бо я же не буду, як дурачок, с шаром идти по улице. Без пакета. <свят> а с пакетом нормально. <свят> Конечно. Пожалуйста. Спасибо. А вот так. А отєна. А знаєш, що якщо боулінги зробити 5 страйків підряд, то ти можеш на ноч любого собі забрати, хто тобі подобається з того боулинг-клуба. клуба Так ти що, не може бути такого. Ну от тот красавчик мені теж саме сказав. Та ти не переживай. Може у нього проблеми з кеглями. Все, все закрылось, все. останется на полгоны. А, слушай, поезд вчера панду сбил. Бедный машинист. Как же он теперь дальше жить с этим будет? Ой, да что ему? Крикнул страйки, дальше поехал. Все равно жалко. Я граю в бой. Я ж тобі сказала, якщо ці пацани з подворотні будуть предлагати тобі у що то поіграти, щоб ти відказувався. Це не подворотні. А ну не спорь з мамою. Що це? Це подарунок. А ну дай сюди. Що <плес> <плес> ти в дом всяку гадость тащиш? <плес> Ба, якщо його викидують, то він все одно повертається. Шут, не знаю, може. Бачиш, я сказав, ну, раз развернувся, то буде паза. А ти йди в угол, наказан. Я тут недавно був в боулінгі і зрозумів, що я похож на шар, тому що постійно хочу завелити якусь кеглю.